Всем привет! Сегодня мы играем в Transport Level. Я просто выбрал эту игру. Захотелось. Кстати, видите, у нас новый поезд. Это я просто взял. Смотрите. Где эти поезда? Надо искать. В общем-то, ну, в Car-Mechanic хотелось бы, ну, я просто взял вагончик пассажиров, вот этот, ну и локомотив, который мы тащим, ну и получился такой поезд. Ну, в Car-Mechanic не получилось, потому что там новый кабриолет у нас зеленый, снова с нагнетателем едет 197. Поэтому, ну, времени у нас так нет. Может, мы не просто посмотреть машин зайдем и закончить видео. Мы же там должны хоть одну машину со свалки переделать. Закажешь скучную машину со свалки. Вот и выбрала эту. Как вы думаете, в реальности есть такие остановки, где сколько пассажиров? Это остановка. Потому что 60 км в час, 31 человек, 21 на линию 3. Здесь всех уходят. Надо еще кого-нибудь поставить сюда. О, линия 3 забрала чуть-чуть пассажиров. Что сегодня делать будем в этой игре? Неизвестно. Доход у нас такой вот. Не, у нас начало года, поэтому вот так вот денег не очень. Сейчас они будут расти. Видите, в прошлые годы поднимаются. Давайте искать города, где еще нету никаких остановок. Мне хочется дорогу положить. Средняя улица. Мне кажется, это вот это. Средняя. Да, это вот эта улица. Ну и давайте ее проложим. Куда-нибудь до сюда. Не-не-не, я тогда не буду. Чем мне миллион просто так тратить? Да, веселье. Для самолетов нам еще денег много надо. Будет по линии 2 двигаться. Самолетики нам рано еще покупать, чтобы летали. Это что? Это у нас графики. Загружено, разгружено. Сюда больше разгружаем пассажиров. Давайте следить за людьми. Я дьявол, который летает. Люди. Ты. У меня не магазин. Да, он вообще пользуется чем-нибудь подробно. Вообще пешком. А есть те, которые пользуются дорогой, железной, например, ну, я готик, так. Направление работы по городам.
Работа линиями, магазин пешком, дома там. Стоп. Это еще что? Так, это 6-я линия. Я же все свои линии. Такой же маленький. Старик. 25. Но денежки мы зарабатываем. Производство. Чё? Здесь никто не двигается. Иванцевича здесь нет никакой станции. Здесь мало. Пусть, кстати, железная дорога. Пусть из Иванцевича будет на эту приезжать. Конечно, если еще сделать путь, вряд ли кто-то ездить будет. Узкая улица. Здесь будет по дороге, правда, ездить, хотя не знаю. Почему Иванцевич? Будет такая автобусная трамвайная остановочка. Тогда здесь. И мы проложим маршрут. Отсюда. До сюда. О, видите, будет все-таки по моей дороге ехать. Теперь ищем. Ну да, вот. Везде дорожный такой устроен. Давайте обочинки. Линия 9. Все. Нам надо переименовать. На железную дорогу. На железную дорогу. Ну понятно, пока никто не знает, как почта ездить. К концу этого видео будут ездить. Ладно, наложим, как видео. Все отличненько. Ну, аэропорты. Здесь дорогие. Не, ну я не собираюсь его покупать. Я просто смотрю. Не, нам нужно минимум где-то миллионов там 50, чтобы самолеты завести. Потому что у нас они под начало тратят, все деньги потратят у нас. Нам это не надо. Под конец. Были самолеты, все деньги потратили. Корабль тоже. Нам пока нужна дорога и железная дорога. Железная дорога одна, но тоже. Ну вот, пассажиры есть на железной дороге. Давайте я вам покажу, как выглядит поезд. Стой. Стой, стой! Ну сейчас здесь остановится, подловим. Давай, ловим. Ручки. Алло.
Алло! Ладно, ждем. Вот. Ты где? Здесь пассажир. 145 км. Что-то вот какой поезд. Вот локомотив, он тянет вагончик. Все-таки быстро эти поезда. Кто-то любит быстро, кто-то дешево. Поезд не так все дешево. Мосты здесь на дороге. Ну, вы же знаете эту дорогу. Здесь был очень дорогой поезд за 12 миллионов. Расходы очень сильные. Расходовал наши денежки. Я его продал, но дорогу я не убирал. Я ее здесь оставил. Хотя я ее не знаю, возможно, еще будет. Ну и я поставил на эту дорогу линию другой поезд. Ну и вот, теперь ездит вода более денег. 106к и зашли. Ну что, хорошо едет. Кстати, у нас 2100 год. Ну ясно, это в конце года у нас подниматься. А как тот путь, который на железную дорогу? Вообще кто-нибудь ездит? Ничего, не важно. Это недавно только начался ездить, поэтому скоро будут ездить. Скоро даже город очень популярный. Моршин, Кривой Рог. 30 пассажиров. Нифига. Магазинчик Моршин, Кривой Рог. Но магазин. Давайте-ка, знаете, кого сейчас хочу я? По трассе 100 км в час, но все, у меня доходы принес. Давайте между городами поедем. О, за 6-й линии едет паровозик. По трассе. Ну что, это обычная дорога. Ну на трассу похоже. Ну этот чуть быстрее, чем 6-я линия. Просто 6-я линия нам не дает разогнаться нормально. Вот бы здесь было нормально, вот бы обогнать было. Что едет? Скажите, хороший транспорт твоему. Все, пошел туда. Ну и теперь он едет нормально. Не то, что 25, теперь он будет ехать нормально. Есть магазин, есть работа. А есть вот эта вот остановочка была прикольная. Хочется ввести одно время, когда я ездил. Например, аэропорт через вот этот 6-й. Кто-то все-таки сюда ездит. Если бы здесь самолет работал, он бы точно заехал. Хочется такая... Вот. Пожелайте, пожалуйста, нашему каналу побыстрее набрать здесь денег 1,050 000. Тогда мы с вами запустим не очень-то дорогой, чтобы не расходовал самолетик, если он будет... О, здесь уже пассажиров. 12 целых. Сюда приходят, они приходят. Этот поезд все много денег получит. Он скоро приедет, чувствую себя. Где как раз остановочка. Графики. Никто ничего не разгружен, не загружен. А вот и наш поезд. Еще чуть 2 15 лет сюда. Ладно. Давайте посмотрим, сколько денег дадут. За паровоз. То, что паровоз будет. Сейчас. Вода сколько.
Сейчас посмотрим финансы. Как бы. В плюс или в минус он выходит? Мне кажется, он все-таки в плюс идет. Денег нам дает больше, чем тратит. Сколько? 218к. Ну и как он? Поезд. Линия 7. 33к в плюсе. Прикольно. Ну, он в плюс идет, это очень хорошо. Самолетная линия была у нас, теперь нет. Напишите, пожалуйста, в комментариях, ну или я видео посмотрю, как делать трамвайчик. Блин, очень уж хочется трамвайчик. Сигнал. Это как отметка? На железной дороге ставится. Давайте попробуем поставить отметку. Что сделать? Где наш поезд? Все-таки мы с каждым годом все поднимаем бабки. Давайте посмотрим. О, на железную дорогу стали ездить. О, все 16 пассажиров. Видите? Все-таки стали ездить на автобусе. Хотят покупать на железной дороге, хотя на железной, куда не дорога, видите? Давайте смотреть. Жопа, туда, заворачиваем, теперь туда. Ну, та дорога, которую я была, помните? О, машина. Блин, зачем такой место поскользнулся? Зачем? Опа. Заворачиваем. Всех финансов, хорошие расходы. Какой поезд на финансы? Хочу узнать. Поезд словим? Что слово за это? Словим. Ты едешь? Финансы. Чищение расходов, конечно, чистовочный ремонт. Сейчас только завезет и будет время. Финанс.
сделаю. Между двумя городами. Самый первый маршрут, который мы проложили, это не знаю что, это то, не знаю что. А посмотрим, где какие. На этом мы самолет сделали. Давайте попробуем трамвай сделать. Конечная станция. Нужно сделать какую-нибудь железную дорогу там где-то с остановочками. Давайте. Что надо, чтобы получилось. Поезда. Ах, там вот так лететь. Сколько сейчас? 90к. Я приду. Смотрите. Сейчас нам будет вылезть из эти реки.
едет, куда он едет. У меня здесь такая остановочка. Мы сделаем путь, который тут через несколько сразу остановок. Ровненько сюда. Здесь типа остановочка. Дальше вот здесь будет остановочка. Ну, сначала такой тройной путь. Здесь построим дорожку железненькую. Опять придется мостик строить. Да зачем нам мост? Ну, как-нибудь так. Давайте. Это так невозможно. Это здесь у нас подвох. Странный. Мы что, подорвали сейчас что-то? Здесь рельеф чинить. Убрались рельеф. Опустить. Только дырочки остались. Нужно дорожку сделать. Только эти для чего? Для остановочки. Ну и здесь сейчас пойдет путь. Вот так. Да, вот. Сюда. Ну-ка попробуем сделать только такой маршрут. И нам сейчас поезд нужно сделать. Какой-нибудь. Линия 9 готова. Ну что ж, запустим сейчас поезд. Железнодорожное депо. Составчик, который тянет, и вагончик, который везет. Сейчас запустим. Задать линию 9. Погнал. Все. Теперь он будет двигаться.
А наши автобусы зарабатывают. Надо еще больше автобусов сделать. С города в город. Здесь, например, ничего нету. Давайте отсюда сюда маршрут. Блин, я устала. Строить уже все. Давайте. Здесь хоть 900 линий сделать можно. Нет, нам нужно дорожный. Не трамвай. Автобус. Править линии 10. Самое главное сначала сконструировать путь и потом отправить автобус, а потом все окей. Он сам за тебя все будет делать. Будет ездить. О, ты что сейчас говоришь? Здесь второй поезд будет обслуживаться чем-то. Жалко будет, если он обанкротит нас. 2009. Я родился в 2009 году. 2109. Я тоже родился еще раз. И минимум 100 миллионов. 100 миллионов. 100 миллионов долларов. 100 миллионов. 100 миллионов долларов я потратил на все это ерунду. Ладно. Где у нас тут сохранение? 12.2. Знаете, для чего это делаю? Потому что конец видео. Надеюсь, вам понравилось это видео. Не забудьте поставить лайк, если вам реально понравилось. И подпишитесь, если вы хотите. Если вам все видео мне нравятся. Пока-пока-пока.